Друзья, всем привет! Сегодня мы поговорим о том, что объединяет и одновременно разделяет всю нашу необъятную страну. Речь пойдет о погоде, но не просто о сухих цифрах, а о том, каким будет один единственный день, 13 октября 2025 года. Представьте, этот день как срез всей нашей географии от суровых степей до знойных южных городов. Он покажет, кто уже погрузился в зимнюю дремоту, а кто все еще купается в лучах почти летнего солнца. Кстати, откуда смотреть этот обзор вы? Обязательно напишите в комментариях название своего города, мне очень интересно, из каких уголков нашей страны нас сегодня слушают. Итак, приготовьтесь к небольшому путешествию по карте Казахстана в один осенний день. Начнем мы, пожалуй, с севера, где зима всегда проявляет свой характер раньше всего. Петропавловск. Здесь ночь с 12 на 13 октября будет по-настоящему холодной. Столбики термометров опустятся до -5, -7 градусов. Переменная облачность и ни капли осадков. Но покоя не даст ветер. Юго-восточный, довольно резкий, его скорость составит от 9 до 14 метров в секунду. Днем потеплеет, но незначительно, около 0 плюс 2 градусов. Все та же переменная облачность и сухая погода. Похожая картина ждет и Костанай. Здесь ночью чуть мягче, около 0 плюс 2, но ветер тот же, юго-восточный, 9-14 метров в секунду. Днем будет в районе плюс 3, плюс 5 градусов. Теперь переместимся в Кокшетау. Ночью здесь тоже морозно, -4, -6. Ветер развернется на северо-восточный, с той же силой в 9-14 метров в секунду. А вот днем нас ждет приятный сюрприз. Потепление до плюс 3, плюс 5, солнечно без осадков. А вот в Астане, столице, погода приготовила небольшой сюрприз. Ночью переменная облачность и небольшой снег. Температура -3, -5, дует северо-восточный ветер со скоростью 7-12 метров в секунду. К утру снег прекратится и день выдастся относительно спокойным. Плюс 2, плюс 4 градуса, переменная облачность без осадков. Похоже, зима постучится в столицу раньше, чем в другие регионы, двигаемся восточнее. Павлодар и Караганда окажутся в одной температурной зоне. Ночью в обоих городах крепкий минус, 5-7 градусов ниже нуля. Переменная облачность без осадков и северо-восточный ветер 9-14 метров в секунду. Днем в Павлодаре будет около 0, плюс 2, а в Караганде чуть теплее, плюс 2, плюс 4. Все так же сухо и облачно. А вот на востоке страны, в Усть-Каменогорске и Семее, погода будет заметно мягче. Ночью в обоих городах легкий морозец, -3, -5. Облака переменчивы, осадков не предвидится. Ветер северо-восточный, но в Усть-Каменогорске он будет тише, 2-7 метров в секунду, а в Семее 3-8. Днем в Усть-Каменогорске ожидается плюс 6, плюс 8, а в Семее плюс 5, плюс 7. Приятная по-настоящему осенняя погода. И тут мы подходим к первому контрасту. Пока север и центр страны кутаются в зимние одежды, на западе вовсель идет своя жизнь. Уральск. Ночью здесь совсем не по-осеннему тепло, плюс 7, плюс 9. Но не обольщайтесь. Погода будет хмурой, облачно, дождь, туман. Ветер юго-восточный, сильный, 9-14 метров в секунду, а порывы могут достигать 15-20. Днем температура поднимется до плюс 13, плюс 15, но дождь продолжится, и утром будет туман. Атырау ночью порадует плюс 8, 10 градусами и переменной облачностью без дождя. Ветер юго-западный 7-12 метров в секунду. А вот днем небо принесет сюрприз. Переменная облачность, но уже с дождем. Температура до плюс 18. Актобе же встретит ночь облачной погодой с дождем и туманом. Температура плюс 4, плюс 6, восточный ветер 3-8 метров в секунду.
К утру туман останется, но дождь прекратится, и день пройдет при температуре плюс 12, плюс 14 градусов без осадков. А на самом западе, в Актау, царят почти летние температуры. Ночью плюс 12, плюс 14, но при этом переменная облачность и дождь. Ветер юго-восточный 9-14 метров в секунду. Днем воздух прогреется до плюс 18, плюс 20, но дождь, пусть и при переменной облачности, все равно возможен. А мы продолжаем, и теперь наш путь лежит на юг, где осень больше похожа на бабье лето. Тарас. Ночью здесь очень комфортно, плюс 6, плюс 8. Ветер северо-западный, довольно сильный, 9-14 метров в секунду. Днем же температура взлетает до плюс 21, плюс 23 градусов. Представьте, почти летний зной в середине октября. Без осадков. Шымкент пойдет еще дальше. Ночью здесь плюс 10, плюс 12, переменная облачность. Ветер юго-западный 8-13 метров в секунду. А днем, готовьтесь, плюс 25, плюс 27 градусов. По-настоящему жарко. И также без осадков. Кызылорда ночью будет при плюс 4, плюс 6, переменная облачность и северо-восточный ветер с привычной уже скоростью в 9-14 метров в секунду. Днем температура поднимется до плюс 20, плюс 22 и тоже без дождя. Теперь восток южного региона, Талдыкарган. Ночью здесь плюс 5, плюс 7, переменная облачность, но временами возможен дождь. Ветер северо-восточный, 9-14 метров в секунду. Днем столбики термометров покажут плюс 17, плюс 19, и дожди могут временами возобновляться. Ну и, наконец, южная столица, Алматы. Ночью будет довольно тепло, плюс 8, плюс 10, переменная облачность и временами дождь. Ветер северо-восточный, в целом не сильный. 3-8 метров в секунду, но порывы могут достигать 13. Днем город у подножья гор окажется во власти почти летней погоды, плюс 22, плюс 24 градуса. Но все так же с переменной облачностью и временными дождями. И, наконец, чтобы завершить картину, давайте вернемся ненадолго в центр, в Жезказган. Этот город часто стоит особняком. И вот что мы видим. Ночью здесь плюс 2, плюс 4, переменная облачность. Ветер восточный 9-14 метров в секунду. А днем резкий скачок до плюс 15, плюс 17 градусов. Яркий пример резко континентального климата. Ну что ж, вот такая пестрая мозаика погоды ожидает нас в один день. От зимнего снежка в Астане до почти летней жары в Шымкенте. От промозглого ветра и дождя в Уральске до сухой и солнечной погоды в Таразе. Наша страна огромна, и в этом ее прелесть. Каждый может найти уголок по своему вкусу. Надеюсь, этот обзор был для вас полезным и интересным. Если это так, я буду очень благодарен, если вы поддержите это видео лайком и подпишитесь на мой канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Ваша поддержка очень важна для меня. Спасибо, что были сегодня со мной. Не забывайте писать в комментариях, из какого вы города и какая погода у вас за окном прямо сейчас. Интересно, насколько наш прогноз сойдется с реальностью. Крепкого вам здоровья и хорошей погоды за окном, вне зависимости от того, что там творится в небесах. До новых встреч!